завершился республиканский конкурс патриотических видеороликов «Мы патриоты». Конкурс состоялся в рамках проведения республиканского семинара совещания «Актуальные вопросы защиты прав и свобод человека и гражданина в Республике Саха-Якутия». Уполномоченный по правам человека в Якутии Сардана Михайловна Гурьева сообщила, что государственный правозащитный орган начал свое движение в работе по патриотическому воспитанию подрастающего поколения с 2018 года акциями «Забота о ветеранах», встречи школьников с ветеранами Великой Отечественной войны, а с 2022 года полноценно стартовала акция «Мы патриоты». Конкурс проводился среди детей школьного возраста по двум возрастным категориям – от 7 до 12 лет и от 13 до 17 лет. Всего поступило 33 заявки из 14 городов и районов республики. Победителями в итоге конкурса стали: в возрастной категории от 7 до 12 лет победителями стали ученики 5 Г-класса средней школы города Якутска номер 26 с видеороликом «Живые голоса истории». В возрастной категории от 13 до 17 лет лучшим признан видеоролик «Мы, юные вилючане», подготовленный учениками 7 и 8 классов средней школы номер 1 Вилюйского района. Также были вручены специальные призы. Спецприз от МВД по Республике Саха-Якутия ученику 10 класса Урюмхаинской средней школы Анабарского района Егорову Василию за видеоролик «Я патриот» с приветственным адресом от МВД. Спецприз от Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия 2 путевки в Центр отдыха и оздоровления детей «Сосновый Бор» на 2024 год ученицы 3 класса средней школы города Алдан Галдиной Яне с работой «Мы наследники Великой Победы». 3 путевками награждена конкурсная работа учащихся средней школы поселка Айхал Мирнинского района за видеоролик «Память сильнее времени». Благодарственным письмом Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия отмечена Момская средняя школа за работу «Мы наследники Великой Победы», и им вручен специальный приз от уполномоченного по правам человека и сертификат на коллективное посещение музея «Россия. Моя история». Поощрительные призы от Министерства молодежи и социальным коммуникациям вручены пресс-центру «Позитив» 11 класс с работой «Жиганск в судьбе первого президента Якутии Михаила Ефимовича Николаева» и Дмитрию Аполлонову, ученику 11 класса с работой «Мы наследники Великой Победы». Благодарностью уполномоченного по правам человека в Республике Саха-Якутия за патриотическое воспитание школьников награждены: Сунтарский политехнический лицей-интернат за работу участников театрального кружка «Айтык» 9 класс о героях былых и нынешних времен, Нижнебестявская школа номер 2 за работу класса Росгвардии 8 А класс о героях былых и нынешних времен и работу кадетов класса Росгвардии «Поезд Победы в Нижнем Бестяхе». Средняя школа номер 8 города Мирный за работу учеников 8 класса «Честь, мужество, патриотизм». И мы благодарим на сегодня Министерство образования и науки Республики, Министерство предпринимательства, развития туризма. Это и Министерство по молодежной политике, социальным коммуникациям, исторический парк «Россия. Моя история». Мы благодарим наших спонсоров. Мы формируем сегодня в наших детях гордость за нашу Россию, гордость за нашу Республику Саха-Якутия. Героизм. Как много в этом слове мужества, доблести, чести, достоинства, любви, правды и жизни. Героизм – это сын патриотизма, брат отваги и самоотверженности, отец подвига. У героизма нет ни времени, ни возраста, ни пола. Подвиги совершались всегда и везде. В истории России не счесть героических страниц, которые явились настоящим примером стойкости и мужества народа. 22 июня 1941 года ранним теплым утром страна проснулась, и ничего не предвещало беды. Впереди была война. В 3-й раз в истории нашего Отечества поднялась такая волна патриотизма. Каждый делал для победы все возможное. Миллионы людей от мала до велика уходили на фронт,
трудились на заводах, становились партизанами с единственной целью – защитить Отечество. С каждым днем участников тех грозных событий становится все меньше. Тем важнее наше участие в судьбе каждого из них. Алексей Данилович, это первоклассник из 26-й школы, к вам пришли в гости. Только память соединяет нас с прошлым, показывает дорогу в будущее. И какое же это счастье, что нашим детям удалось пообщаться с ветеранами. Не могут жить люди, забыв о своей истории. Не могут существовать народы, не вспоминая о своих героях. Приказы и задания, все вот так вот. Там так было. Пожелаем здоровья, удачи, чтоб вас хвалили. Спасибо большое, спасибо. 27 миллионов человек не смогли отпраздновать День Победы, но именно благодаря им этот день наступил. Испокон веков Россия мир собою защищала. Неразгаданная сила в пепелищах жизнь ждала. Словно цвет моя Россия, до победы бой держала. И пощады не просила, до конца всегда стояла. Ты из пепла птицей феникс, вновь еще сильней вставала. То, что было, не изменишь, много горя Русь познала. Твои ли раздольной степи войско ханское топтала? Заковать стальные цепи ига, Русь мою мечтала. Не тебя ли Тевтонов сила, Русь огнем мечом пытала? Где тех воинов могила, лишь одна пучина знала. Русь не встала на колени, как не был лют твой ворог. Пульс России бьется в смене, каждый воин сердцу долг. Неизмеренная сила и разгаданные люди. Правый бой она вершила, твердо веря, счастье будет. Героизм очень тесно переплетен с патриотизмом. Если человек не является патриотом своей страны, края, города, семьи, то он никогда не сможет совершить ничего героического, потому что он не увидит смысла в самопожертвовании. Патриотическое воспитание поколения – священный долг каждого родителя. В этих детях будущее страны, будущее всего мира. Мы живем в непростое время. Вилюйский улус всегда славится своими первыми людьми, событиями и достижениями. Первый якутский ученый с мировым именем, первооткрыватель синтетического каучука, один из основателей автономии в Якутии, первый герой труда в Якутии. Единственный район с 9 героями, 3 героя Советского Союза и 6 героев социалистического труда. Первый и единственный якутский народный учитель СССР. Первый и единственный улус, который подписал соглашение с государственной корпорацией Роскосмос. Первыми символы нашего района побывали в космосе. На сегодняшний день продолжателями дела великих вилюйчан является первая школа, которая гордо носит имя первого секретаря Якутского обкома КПСС, руководившего республикой 17 лет, Гавриила Иосифовича Черяева. Гавриил Иосифович Черяев родился 4 апреля 1925 года в селе Каданда первого чучунского наследия Вилюйского района. В 1943 году в возрасте 18 лет был призван в армию. Участвовал в боевых действиях и дошел до Порт-Артура. Один из участников освобождения Китая от японского ига. В 1950 году мобилизован из Красной армии в звании старшего лейтенанта. Работал в системе народного образования и экстерном окончил историческое отделение Якутского педагогического института. Первым секретарем Якутского обкома КПСС был избран в 1965 году. При Гаврииле Иосифовиче республика динамично развивалась, жила полноценной многогранной жизнью. Имя Гавриила Иосифовича Черяева в Вилюйской средней школе номер 1 Вилюйского района Якутской АССР присвоили 9 февраля 1983 года. Гавриил Иосифович Черяев в нашей школе учился с 5 по 9 класс.
В годы войны учителя школы и его одноклассники были мобилизованы в армию, а его назначили учителем математики и военного дела. Так он начал свою трудовую деятельность. Гаврила Иосифовича Чиряева ценило руководство страны. Он был уважаемым и авторитетным человеком в родной республике. Является кандидатом экономических наук и награжден орденами Ленина, Октябрьской революции, 2 орденами Трудового Красного Знамени и многими медалями. В 2018 году школа успешно защитила инновационный проект и получила статус республиканской инновационной площадки. 3-й год наши учащиеся принимают активное участие в республиканской экспедиции «Саха-Ыччата. Промышленностька». Учащиеся технических классов показывают высокие результаты на олимпиадах. По соглашению с госкорпорацией «Роскосмос» в школе создан инженерно-аэрокосмический класс. Они являются призерами и победителями республиканских олимпиад, участниками экскурсий космодрома «Восточный», «Звездный городок». Ученики школы имеют большие достижения в спортивных соревнованиях, защищают честь республики по легкой атлетике, вольной борьбе, северному многоборью. Среди них призер первенства Дальневосточного федерального округа по легкой атлетике. Команда школы ежегодно защищает честь Улуса и республики на всероссийских президентских играх в городе Сочи. Мы являемся победителями и призерами всероссийских и республиканских фестиваля «Джогур», Олимпиады «Старт в космос», олимпиад среди школьников, научно-практических конференций, дипломантами первой степени 7-й Всероссийской конференции «Тропой открытий» Вернадского в городе Москва. Юноармейцы отряда Воздушно-космические силы Российской Федерации Евгения Васильевича Хрунова за высокие достижения и успехи в учебе, в общественной работе награждаются медалью имени Федора Поморцева и знаком «Юноармейская доблесть». В школе работает пресс-центр «Ориентир» и тесно взаимодействует с издательским центром «Кескель», редакцией «Олохсола», Музеем народного образования, пресс-центрами школ республики. Сейчас по всей стране открываются первичные отделения российского движения детей и молодежи «Движение первых». И наша школа тоже приняла участие в этой эстафете. Идти первым всегда трудно, ответственно, но очень интересно. Поэтому стать первичной организацией РДДМ для нас является очень значимым событием. Впереди много необычного, яркого и незабываемого. Уверены, что вместе мы сможем все.